Сегодня мы рассмотрим самые употребляемые цвета в английском языке и еще немного новых слов по теме одежда. Оставайтесь с нами. Первые два цвета – это цвета канадского флага – красный и белый. Red and white. Например, a red and white flag. Немного истории. Эти цвета стали официальными цветами Канады в 1921 году, после провозглашения королевского герба Канады королем Георгом V. Продолжим. Следующие цвета – желтый и зеленый. Yellow and green. Например, I have yellow shorts. У меня желтые шорты.